такие машины проедет все эти мины. Теперь у нас вот это. Она проехала все мины. Следующее у нас это вот это. Она проехала тоже все мины. Теперь вот это предпоследнее. Есть. Теперь у нас вот это. Что? Magic. Да, не очень. Лучше посмотреть, что это такое. Ладно. Теперь попробуем это. Она только проехала 3 мины.